Ford Focus 2, двухзонный климат. Имеется вот такая проблема. Такая проблема происходит третий раз подряд. Если честно, я от этого уже устал. Проблема в том, что весь уличный воздух проходит именно здесь. Ну, то есть воздушный фильтр салонный стоит за вентилятором. То есть уличный воздух весь идет через эту сетку. Хочу попробовать сделать импровизированный фильтр. Посмотрим, что будет. Сегодня 19 февраля 2019 года. Снимается данная сеточка. Можно снять ее отсюда, но маленечко неудобно, можно ее криво поставить. Удобнее всего, но в принципе не сложно. Снимаются дворники, снимается панель, и вот он, эта сеточка. Пожалуйста, весь уличный воздух с пылью проходит вот здесь. Вот такое состояние вентилятора за год. Буду пробовать смазывать такой смазкой, загонять все шприцом. Ну, это не смазка, спрей. Вот. Прошлых манипуляций мне хватало на год. Посмотрим, сколько хватит этого. Вот снятый фильтр со стороны салона, со стороны отопителя. Купил быстро испаряемый очиститель. И им хорошенечко все промою. Не хочу это все разбирать, поскольку это все неразборное. Попробуем так. 180 рублей. Пол-литра. Кто, кстати, при снятии не может найти язычок, который нужно нажимать и поворачивать его. Вот он. Примерно он стоит вот так. Снимаем фишку, нажимаем и поворачиваем. Вот что из этого вышло. Отпишитесь по результатам, у кого что вышло. Или поделитесь новыми. Всем спасибо. Попался на такой ерунде. Вообще простой. Разъем. Фишка от него попала туда. И теперь, чтобы мне ее достать, надо и все опять откручивать, расслаблять. Если что, имейте в виду. Еще нюанс по поводу охлаждения бардачка вот этого. Не забыть его одеть. Как я это делаю? Это откинуто. Рука здесь. Одной рукой ставим бардачок, а этим другой рукой отодвигаем и попадаем, одеваем, потом так это все проверяем. Вот нюанс, ну, чтоб не забыть.